Hi guys, welcome back to Jundis Blagada Reacts, first video reaction. Let's go to Russia once again, our favorite country, to do a video reaction. Spasiba to our Russian friends and privet to all of you guys, and I hope you are doing well. And the title of this video that we need to do some reaction for today is The American Death Monsoon, My Life in Russia, Frank Interview. And credit to the owner also with the video, of course, top that memory I'll put in the description box below so that you can connect also with the owner of the video, the best, the one of the best content creator also in Russia. And if you're new to my channel, just click on the subscribe button, click on the notification bell so that you'll be updated on our future uploads, and if you have some comments and suggestions related to this performance or any Russian videos that you can suggest, drop it in the comment section below to read and expand you all and make your video request. And let's get to it, guys. Enjoy watching and listening to this one. And turn on the subtitles. There is a CC down there. Yes, please turn on with that one. And let's get to know first with this person that we need to do some reaction for today. Jeffrey William Monsoon, an American-Russian mixed martial arts that used to compete in the heavyweight division. Because I'm seeing he's like a Fedor Emelianenko, like they have this similar face. That's why I just curious and confused about it. A professional competitor since 1997, he has competed for the UFC, Strikeforce, Dream, Pride, M1 Global, Impact FC, World Victory Road. Oh, there's a lot of competition that he's joining. And Cage Warriors in the Brazilian Jiu-Jitsu and Grappling. Monsoon is a two-timer winner of the ADCC Submission Wrestling World Championship. Wow, really incredible. And a no-gi Brazilian Jiu-Jitsu World Champion, Monsoon is an anarcho-communist known for this radical left-wing political views. He is the host of Monsoon TV on Art. This is a great information to these guys. I hope guys you enjoyed watching and like listening to this interview of him, because I know how the Russian are proud of this guys also. Such a pride of the nation. Let's get to it. Enjoy guys watching with this one, and I really want to hear also with you at the end of this video at the comment section. Spasiba and privet. Wow, thank you so much for this video. Welcome. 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 Создано совместно с каналом Russia Beyond. Я Джефф Монсон из Соединенных Штатов Америки. Я боец ММА. Я на ринге уже более 20 лет. Я становился чемпионом мира 3 раза. И сейчас я живу в России. Рядом с Думой Красногорска. И я работаю в городской думе в России. И моя жизнь очень сильно изменилась. Раньше в моей жизни был только спорт, а сейчас ее смысл в том, чтобы помогать людям. Джефф Монсон. Моя жизнь в России. Wow. Вы знаете, много сюрпризов мне преподнесла Россия. Это очень такая эмоциональная история. У меня был бой в Пензе 2 или 3 года назад. Я должен был там оставаться на протяжении 3 недель. И мой промоутер, знаете, был не очень честен. Каждый день он меня водил на разные события. Ему платили много денег, а я давал разные интервью, и я ему пытался объяснить: слушай, я понимаю, что вы, промоутеры, делаете на этих событиях деньги, и это нормально, я понимаю. Мне тоже здесь очень нравится, но сейчас мне очень сложно здесь быть так долго, потому что моя мама, которая живет в Сиэтле, очень сильно заболела. У нее рак, и я хотел в тот момент быть дома. Я помню, в какой-то момент один старик, знаете, так с трудом подошел ко мне, сказал: «Джефф», позвал меня и сказал: «Я сделал это». А он сделал, знаете, икону с Девой Марией и Иисусом, поместил ее в рамку под стекло. Это было очень красиво, невероятно красиво. И он сказал: «Это для твоей матери. Может быть, ты этого не понимаешь? Но я тебя не знаю, я не знаю твою маму. Но поверь мне, когда я тебе говорю, что я люблю твою маму. В моем сердце любовь к твоей матери. Скажи ей, что это из России с любовью».
И этот момент, знаете, он такой потрясающий, могу расплакаться. И это одна из удивительнейших вещей. И я, вы знаете, мне кажется, я почувствовал тогда вот эту русскую душу. Вот люди у меня спрашивают, что такое русская душа? Вот это русская душа. Вот почему я люблю Россию. Вот почему я люблю людей, которые здесь. И вот этот мужчина, он олицетворяет все, что я люблю в России. И я отдал икону своей матери до того, как она умерла. Моя первая поездка в Россию в 2011-м. У меня там был бой с Федором Емельяненко. Это был главный ринг Москвы. Там был даже президент Путин. Да, все там были. Потому что это было такое большое событие. Федор тогда вернулся домой для этого поединка. Этот бой, знаете ли, пошел не очень хорошо для меня. Я проиграл по решению судей, ногу свою подломал, было очень много проблем. Но мне кажется, это был очень хороший бой, когда я проявил свою храбрость, так сказать. Когда бился, можно сказать, со сломанной ногой, президент Путин говорил со мной об этом. Он, можно сказать, оценил мой дух, и он предложил мне приезжать сюда почаще. Для того, чтобы у меня было здесь больше боев, больше всяких событий с моим появлением. Мэр города Красногорск пригласил меня в этот город, представляете? Он сказал: «Джефф, я люблю борьбу, я люблю детей, и мне нравится то, что ты делаешь. Мы открываем здесь школу и делаем ее бесплатной для детей. Прямо в этом городе. Если бы ты захотел сюда приехать, я понял, что это слишком хорошо, чтобы от этого отказаться». Вы знаете, наверное, менее года тому назад я поехал в Москву и все-таки получил российский паспорт. И я решил, так сказать, осесть здесь, я нашел эту школу, и я работаю здесь уже более полугода. Моя жизнь, что для меня жизнь в России? Ну, это тот опыт, который я получил в России. Это то, что я влюбился в Россию. Лучше узнал людей, которые здесь. Теперь основа моей жизни заключается в том, чтобы служить людям, которые здесь, в России. Один из самых известных писателей России, Лев Толстой, это действительно мой любимый писатель. И он как-то сказал: главная цель нашей жизни — это служить человечеству. И я, знаете, хочу жить по такому правилу. Также часть моей карьеры сейчас — это работать депутатом от города Красногорска. У меня есть определенные политические амбиции, особенно по поводу работы с детьми и по поводу работы с людьми, знаете, группами людей, которые потеряли свое жилье. Но вы знаете, есть такие строители, которые строят, недостраивают, а потом уезжают с деньгами. А также мы работаем с пенсионерами и с бездомными людьми. Причина, по которой я хочу быть политиком, я хочу провести определенные перемены. Ну что, вот здесь мы встречаемся, здесь все и происходит. Мы представляем людей Красногорска. И очень важно, чтобы люди понимали, что все происходит не за закрытыми дверьми. Здесь нет никаких секретов. Вот здесь постоянно сидят журналисты. Кто угодно из жителей города. Вот кто хочет прийти и послушать, о чем мы здесь говорим. И какие решения мы здесь проводим. Каждому из них добро пожаловать. Также они могут взять слово и сказать то, что думают. Ну, здесь в Думе, насколько я вижу, у нас очень много женщин. Лидер моей социальной группы — женщина. И многие люди к нам приходят, а зарплата наша — это вообще ничто, можно сказать. Это 3000 рублей в месяц. То есть $45 в месяц. А также один раз в месяц я хочу проводить мастер-классы, бесплатные для всех жителей Красногорска. Вы хотите бесплатные? Да, бесплатные. Я буду там, я буду их проводить. Да, я коммунист. Самый, что называется, настоящий коммунист. Когда я стал бойцом, у меня появились возможности путешествовать. И я путешествовал, бился по всему миру. И как-то был бой в Рио-де-Жанейро. И я выиграл тогда бой. И это была ночь. Мы вернулись в отель после вечеринки. И там, прямо рядом с отелем, была женщина, которая с двумя детьми жила, можно сказать, в картонной коробке. У нее был сын, которому, возможно, было 2 года, и дочка, которой, возможно, 7. И мы увидели это, и ее дочь подошла ко мне и попросила 1 бразильский реал, что на то время было около 30 американских центов. Даже не хватало для того, чтобы купить чашку кофе. И знаете, просто слезы тогда прорезались. Я тут такой иду в 5-звездочный потрясающий отель, а там женщина с 2 детьми, и ее дети, они никогда не делали ничего плохого. Ничего плохого никогда. И я спросил себя, что я сделал для того, чтобы заслужить вот такие вот богатства, и что они сделали для того, чтобы заслужить такую нищету. И этот один момент, он действительно изменил мою жизнь. Потому что я понял, что, ну, это абсолютно нечестно. Я хочу это менять. Это
Это главный спортивный зал здесь, в Красногорске. И у нас здесь много всего. Можно в баскетбол играть, танцы проводятся, бег, пинг-понг, борьба, дзюдо, в футбол можно играть. В нашей академии, вот я возглавляю класс по джиу-джитсу, и у нас здесь несколько классов. Есть класс для маленьких детей, класс для детей постарше и класс для взрослых. И этот класс для деток от 3 до 6 лет. И они здесь не занимаются каким-то определенным спортом, они просто вот упражняются, ну и веселятся немного. То есть это и весело, и хорошо их развивает в физическом плане. Очевидно, что вот такие маленькие детки, им нельзя пока давать учить джиу-джитсу для 3-леток, для 6-летних детей. Нужно приучить их к спорту и научить их гамма. Командной работе, дисциплине, слушать друг друга, научить их нормально бегать, научить их кататься, научить их кувыркаться, научить их чувствовать себя комфортно в своем теле и приучить их к тому, чтобы быть постоянно активным. Дети спрашивают меня, как ты смог стать чемпионом? Как над этим работать? Как этого достичь? И я всем им говорю одно и то же. Ты будешь проигрывать. Ты будешь очень много раз проигрывать. Ты просто будешь как будто биться об каменную стену. Некоторые люди будут думать, что ты недостаточно хорош. И это случилось со мной. Когда я был маленьким, я проигрывал постоянно. Плакал там, рыдал просто. Каждый раз, когда я проигрывал. На любых спортивных мероприятиях. Иногда я выигрывал, но иногда проигрывал. И это заставило меня настолько сильно не хотеть проиграть, что я просто старался все сильнее и сильнее и сильнее. И я учился на своих ошибках. И мне, конечно, в определенный момент повезло, что я попал к правильным людям, которые работали в одних из лучших спортивных командах Америки. Мне очень повезло, что я отбился с Федором. И даже зная, что я проиграл, многие люди, которые видели меня в России, они мне говорили: приезжай еще, бейся еще. И это тоже для меня, можно сказать, был успех. Они хотели, чтобы я проводил мастер-классы, чтобы я почаще проявлялся. И все это, знаете, взаимосвязано. Конечно, многое из этого удача, но удача не случается, когда ты сдаешься, когда ты ничего не делаешь. То есть, чем больше ты двигаешься вперед, пробиваешься и пытаешься еще раз, и даже если проигрываешь, то в конечном итоге эта удача, она будет тебя догонять. Конец первой части. Друзья, заходите на канал Russia Beyond, там много интересных видео о России, а также там вы можете посмотреть это видео целиком, правда, на английском языке. Ссылочку, конечно, оставлю в описании. Хочу сказать, что недавно кто-то поддержал канал с сообщением: после твоих видео даже ругаться на их правительство не хочется. Спасибо большое. Вам тоже огромное спасибо. Я очень благодарен всем, кто иногда поддерживает канал. Это мотивирует нас делать новые интересные видео для вас. И на сегодня это все. Завтра будет новая часть комментариев иностранцев. И если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Дальше будет еще интереснее. Bravo. Much love and respect from the Philippines to this amazing guy. He is a very strong, not just in the ring, but outside the ring also. Sometimes there are things happen in our life that once we fall down, learn how to back on your knees and do something which is better than what you do in life. And this is how he do it. This is Jeff Monson, or Jeff Monson did an amazing job doing what he loved also, not just in the ring, but outside of the ring. Like teaching those young kids what he loved doing, that's an incredible and amazing things that you have to do also. My God, I really like to listen his life story, and he's a very proud Russian, and I know how proud the Russian people are with Jeff Monson also. That's amazing, an incredible video, an incredible story. There is something that you can learn on this video, like be strong with whatever happens in the past with you. My God, that's an incredible video. I really loved it. I enjoyed it so much. And if guys, you enjoyed it too, especially to our Russian. Thank you so much also, and спасибо to all of you guys. And enjoyed watching with this one, if you really do, and you really want to see the full video, it's in the description box below. If you like this video, guys, same as I did this, give a massive thumbs up. Like and share and subscribe also with my channel. And this is Junris Plagadag React, saying stay humble, stay positive, guys. If you want to connect my second channel, it's in the description box below. If you want to connect my social media account, it's in here, guys. Thank you so much, and спасибо to our Russian friends. God bless everyone. Bye-bye po. Mabuhay po tayong lahat. See you on my next video reaction.